Shalakaya Chakshurun Militan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Namaum Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Sarasati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschacha Deshatarine Vanchakaupata Rubyascha Kripa Sindhu Bayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're going through Nectar of Devotion and we're studying the different items which Rupa Goswami had described as the process of devotional service. Итак, мы читаем Нектар преданности, изучаем различные принципы, которые Рупа Госвами описывает как преданное служение. And he's giving scriptural evidence to support the different activities of devotional service. И он приводит цитаты священных писаний, чтобы доказать принципы преданного служения. So today we're beginning from the principle that one should not accept unfit disciples, one should not construct many temples or read many books. И сегодня мы начнем с принципа, который гласит не принимать недостойных учеников, не сооружать много храмов и не читать много книг. Okay. Read? Yeah, go ahead. Другое ограничение гласит, что человек может иметь много учеников, но при этом должен действовать так, чтобы не оказаться в долгу ни у кого из них за какой-то их поступок или услугу. Также не следует проявлять слишком большого рвения ни к постройке новых храмов, ни к чтению разного рода книг, за исключением тех, которые способствуют продвижению в преданном служении. По сути дела, вполне достаточно внимательно читать Бхагавадгиту, Шримад Бхагаватам, учение Шри Чайтаньи и эту книгу «Нектар преданности», чтобы узнать все необходимые для постижения науки сознания Кришны. Нет нужды утруждать себя чтением других книг. All right. So, so the injunction is, we should not accept unfit disciples. There's no harm in accepting many disciples if they're qualified. But if they're not qualified, if you accept unfit disciples, then it's very bad. И здесь запрет состоит в том, чтобы не принимать недостойных учеников. Нет ничего плохого в том, чтобы принимать достойных учеников. Но если принимаются недостойные ученики, то это очень плохо. The disciple is the representative of the spiritual master. So a disciple has a duty to show the proper behavior of a devotee. Ученик является представителем духовного учителя, поэтому он должен показывать правильное правильное поведение ученика. If the disciple engages in sinful activities, then it will reflect on his spiritual master. Если ученик занимается неподобающей деятельностью, то это греховной деятельностью, то это отразится на его духовном учителе. If someone is taking intoxication or having illicit sex or doing other sinful things, and he's an initiated devotee, then people will say, just look at this. He's initiated and he's doing all of these things. Если, например, кто-то принимает интоксикацию или занимается незаконным сексом и занимается другими греховными вещами, то все это очень плохо, поскольку люди будут говорить, смотрите, он делает все эти вещи. So here in the text, Srila Prabhupada said that the spiritual master should not be obliged to any of these disciples. In other words, it's not that he has
He has to give them some particular favor. И здесь Шрила Прабхупада говорит, что духовный учитель не должен давать им какого-то особого покровительства. He shouldn't be dependent on the disciples. The spiritual master shouldn't initiate people just to depend on them. The spiritual master should maintain his independence. И духовный учитель не должен зависеть от его учеников, он должен быть способен поддерживать свою независимость. Sometimes the people may give money to the spiritual master, but the spiritual master doesn't depend on them for the money. Иногда люди могут давать деньги духовному учителю, но духовный учитель не зависит от них из этих денег. Spiritual master may come and live in their home, but he's not dependent that he has to live in their home, that they have to take care of him. Иногда духовный учитель может жить в их доме, но они могут заботиться о нем, но он не зависит от всего этого. In other words, the spiritual master shouldn't come under the control of his disciple. Другими словами, духовный учитель не должен попадать под контроль своих учеников. And then one should also not be eager to construct new temples. We see there are many temples which are not well maintained. И также человек не должен гореть желанием сооружать какие-то новые храмы, поскольку мы видим, что существует множество храмов, которые не поддерживаются должным образом. People like to, they feel proud, they open a big temple, they build this big temple, very beautiful, and they spend a lot of money, people come and they see the temple, but the difficulty is to maintain the temple. Люди очень гордятся тем, что они строят какие-то большие, замечательные, красивые храмы, и туда приходит много людей, но сложность заключается в том, чтобы эти храмы поддерживать. The temple is not just a place for earning money. Some people build a temple just as a means of livelihood, that people will come and give donations. И храм не является тем местом, где можно зарабатывать деньги. Иногда люди строят храмы в расчете на то, что люди будут приходить туда и будут давать пожертвования. So people should not have that idea that they will simply maintain themselves by running a temple, by looking after a temple. People should not just think that I will earn my living, I will support my life by living here in the temple. И люди не должны думать, что я буду зарабатывать или как-то поддерживать свою жизнь, проживая здесь в храме. They put the deity there and put the deity there and put the donation box, and then people will come and give money. То есть они, допустим, разместят там божества и поставят какой-то ящик для пожертвований, и люди будут приходить и давать деньги. So we have to be cautious about building the temple. The real purpose of a temple is for preaching and for propagating spiritual knowledge, giving spiritual education. И мы должны быть очень осторожны в этом стремлении строить храмы, потому что истинная цель храмов — это давать людям духовное образование. And then the third point is about reading many books. So Prabhupada mentions the books which we need to read. И третий пункт здесь касается чтения книг. Шрила Прабхупада здесь упоминает книги, которые нам следует читать. Here in the text, Prabhupada mentions the teachings of Lord Chaitanya, because at that time he had not translated the Chaitanya Charitamrita. When the Nectar of Devotion was first published, there was no Chaitanya Charitamrita translated. И здесь перечисляется учение Шри Чайтаньи. В те времена, когда был опубликован Нектар Преданности, еще не была переведена Чайтанья Чаритамрита. But
In the time of writing this Nectar of Devotion, Prabhupada had written teachings of Lord Chaitanya, but now we have the Chaitanya Charitamrita, so you can include also Chaitanya Charitamrita in there. То есть во время написания Нектара преданности Шрила Прабхупада еще не написал Чайтанья Чаритамриту, но уже было написано учение Шри Чайтаньи. И сейчас, когда у нас есть уже Чайтанья Чаритамрита, мы можем ее включить в этот список. Any of Prabhupada's books, good to read Prabhupada's books. Before you want to read any other books, read Prabhupada's books. И любую книгу Шрила Прабхупады читать было приятно, прежде чем вы начнете или другие книги, прочитайте сначала книги Шрила Прабхупады. There are now, of course, after Prabhupada has departed, there are many other books which have been published, and you know they may be bona fide, but the most important thing is to first read Prabhupada's books, and then you can read other books by other acharyas. И сейчас, после ухода Шрилы Прабхупады, появилось очень много других книг других авторов, но и они могут быть очень квалифицированными, признанными авторами, но тем не менее вы должны сначала прочитать все книги Шрилы Прабхупады, а потом уже браться за книги других ачарьев. All right, go ahead, read. В седьмой песне Шримад Бхагаватам 13.8 Нарада Муни, обсуждая с Махараджей Юдхиштхирой функции различных укладов в обществе, особо останавливается на правилах, установленных для саньяси, людей, отрекшихся от материального мира. Тому, кто принял саньясу, запрещается принимать в ученики людей недостойных. Саньяси сначала должен проверить, действительно ли его будущий ученик искренен в своем стремлении к сознанию Кришны. И если нет, ему не следует давать посвящение. Однако по своей беспричинной милости Господь Чайтанья наказывал всем истинным духовным учителям говорить о сознании Кришны повсюду. Поэтому в движении Господа Чайтаньи даже саньяси может говорить о сознании Кришны всюду и всегда примет в ученики того, кто серьезно хочет им стать. So generally, it's the duty of a sannyasi to travel everywhere and give Krishna conscious lectures and preach to people. И в целом ответственностью в саньясе, долгом саньяси является проповедь, когда он путешествует повсюду и повсюду распространяет и проповедует сознание Кришны. So in the course of his preaching, people may come forward and they say, "I would like to be your disciple. Can you give me initiation?" И люди могут подходить к такому учителю, прослушав его лекции, говорить: «Я хочу быть вашим учеником, пожалуйста, дайте мне инициацию». People are familiar with the culture. They understand they need a guru. So they may be attracted to someone. They may think this person could be my guru. I should ask him to accept me. И люди, им обычно привычна эта культура, и они знают, вот мне понравился вот этот гуру, и я должен подойти к нему и спросить, примет ли он меня. So some people, they don't actually give initiation, but they will accept people as their shiksha disciple. They will give instructions. И иногда духовные учителя не принимают людей как своих учеников, как дикши учеников, а принимают их как шикши учеников, то есть дают им наставления. In our Krishna consciousness movement, we have some sannyasis like that. They don't initiate anyone, but they give instructions and they have shiksha disciples. И у нас в нашем движении есть несколько таких саньяси, которые не дают дикши инициацию, но дают свою шикшу, дают наставление тем, кто к ним обратился, то есть у них есть шикши ученики. But it's mentioned here that, as Prabhupada says, the sannyasi must examine the person that he's actually sincere. Но здесь Шрила Прабхупада подчеркивает, что саньяси должен проверить человека, насколько он искренен в своем желании.
Therefore, there will be a testing period before the spiritual master will accept the disciple. He will first of all test the person. И также существует такой проверочный период, когда прежде чем духовный учитель дает посвящение ученику, он проверяет своего ученика. And the disciple should test also the guru to make sure the guru, before he accepts someone as a guru, he should actually test him. И ученик также должен проверить гуру. Перед тем, как принять духовного учителя, ученик также должен устроить ему тест. We have seen in the Krishna consciousness movement how sometimes people accepted initiation from a spiritual master, and then later on the spiritual master got into difficulties. В нашем движении иногда мы видим, что люди принимают духовного учителя, а потом, спустя какое-то время, у духовного учителя начинаются какие-то трудности. So this creates some disturbance for the disciple, that his spiritual master may have been a sannyasi and he may give up the sannyasa order. И это приносит некоторые беспокойства ученикам. Например, духовный учитель был саньяси и оставляет это положение. So Krishna consciousness, this Vaishnava culture, it's not like Buddhism. In Buddhism, somebody may renounce and become a monk, but then they can give up being a monk and go back and become, an ordinary person again without any problem. И сознание Кришны — это вайшнавская культура, это не так, как в буддизме, где человек может стать отреченным, стать монахом, а потом оставить обеты монашества и снова стать обычным человеком. But in the Vedic culture, when you accept sannyas, you're not supposed to go back. There's no going back. There's no giving up again and going back into ordinary material life. Но в вайшнавской культуре предполагается, что если человек принял саньясу, то ему нет уже пути обратно. Не предполагается, что он собирается вернуться в обычную жизнь. Of course, Srila Prabhupada allowed it. He saw some of the people, some young men had taken sannyas, and as they came into middle age, they became restless and agitated, and they would give up sannyas. But Prabhupada encouraged them not to give up Krishna consciousness. И, конечно же, но Шрила Прабхупада позволял такому случаться, то есть он видел, что некоторые молодые люди, которые в раннем возрасте принимали саньясу, где-то в средние годы уже начинали становиться такими беспокойными, неусидчивыми, и он позволял им оставлять саньясу. And we saw some sannyasis, people who had been sannyasis, how they stayed in Krishna consciousness and they continued to preach and do some service. Но эти люди, Шрила Прабхупада говорил им обязательно оставаться в сознании Кришны. И сейчас мы видим, что те люди, которые оставили саньясу, но остались в движении, они также продолжают проповедовать. So this is, it's not supposed to be, it's not supposed to happen like that, but unfortunately sometimes it does happen. То есть не предполагается, что такое будет случаться, но тем не менее иногда такое происходит. The material energy is very powerful, and even somebody may be very quite renounced, they may again go back into material life. Материальная энергия очень могущественна, и если даже человек, который казался очень отреченным, тем не менее он может снова повернуть назад. So why does it happen that people who were spiritual masters give up, go back into, fall down or give up their position as sannyasis and go back into, may even get married and become grihasthas? Why does it happen like that? И почему же такое происходит, что люди, которые занимали пост саньяси, оставляют это положение, иногда даже женятся. Почему падают таким образом? Почему такое происходит?
One possible reason is that they accepted too many unfit disciples and they suffered the karmic reactions from these unfit disciples. И одна из возможных причин это то, что они принимают много недостойных учеников и принимают их, и в результате чего принимают их кармические реакции. And similarly, Srila Prabhupada, in his old age, when he was in the final year of his life, he was in poor health, and he said that, he said his health condition was due to having unfit disciples. И подобным же образом, например, когда Шрила Прабхупада уже проживал последние годы своей жизни, на пороге своей смерти он очень сильно болел, и он говорил, что это плоды того, что плоды того, что он принял недостойных учеников. And so it's very important to protect the Krishna consciousness movement and to protect the spiritual teachers in the Krishna consciousness movement, that there should be some proper standards on who is qualified to be initiated as a disciple. Поэтому очень важно поддерживать движение сознания Кришны, очень важно поддерживать духовных учителей с помощью того, чтобы был определенный стандарт, с помощью которого можно было определить, какой ученик является достойным, достойным, а какой нет. So to have a proper standard about initiations, we have a number of regulations about accepting disciples in ISKCON. То есть для того, чтобы поддерживать этот стандарт, какому должен соответствовать ученик, есть определенные правила и предписания в ИСКОНе. Things like you have to attend the ISKCON disciple course, you have to have completed that course, and you have to have recommendation from the local temple authorities. Например, человек должен пройти обязательно курс ученика в ИСКОН, он также должен иметь рекомендацию от руководства местного храма. And you have to have had some interaction with the spiritual master, not for just a day or two, but for about a year. И также человек должен иметь какое-то взаимодействие с духовным учителем не день или два, а год. And Srila Prabhupada actually recommends that the process of accepting the spiritual master is that you hear from him for 1 year and then you're convinced that this person can help me, can guide me. И то, что рекомендовал Шрила Прабхупада, это человек должен слушать духовного учителя не меньше, чем год, и затем понять, насколько этот человек может вести меня. So in this way, then you have when all of these principles are followed, then you have a better standard of disciples and of spiritual masters. Когда следует всем этим принципам, то тогда у вас возникают более лучшие стандарты ученичества и более хорошие стандарты духовных учителей. Go ahead. Есть еще одно соображение. Не увеличивая числа учеников, невозможно распространить культ сознания Кришны. Поэтому иногда даже идя на риск саньяси, принадлежащий к школе читаний Махапрабху, может принять в ученики человека, не совсем готового стать им. Но по милости истинного духовного учителя, такой ученик сможет постепенно прогрессировать. Однако, если духовный учитель увеличивает количество учеников только из соображений престижа или из желания ложных почестей, он неизбежно пойдет в своем служении в сознании Кришны. All right, so Prabhupada is pointing out that somebody may not be very qualified, but the spiritual master may be very merciful and accept him as a disciple. Здесь же Прабхупада говорит, что даже если человек, какой-то человек может быть не совсем квалифицированным, но духовный учитель из милости может принять его как своего ученика. And by that mercy of the spiritual master, although the person was not qualified in the beginning, the person may go on to become qualified. И по милости духовного учителя, даже если этот человек не был квалифицирован в самом начале,
он сможет постепенно стать квалифицированным. But if the spiritual master accepts that person as a disciple just for his own name, just to have some honor and distinction that yes, he's my disciple, then that will be very bad for the spiritual master, and the spiritual master will fall down. Но если духовный учитель принимает ученика из соображений престижа или из желания ложных почестей, и он думает, о, это ученик, вот этот человек будет моим учеником, это очень плохо для духовного учителя, и он неизбежно падет. So spiritual master has to, that everything depends on the attitude, and the attitude of the spiritual master is also very important, that he must have the proper attitude, that he genuinely wants to help that person advance, and he's not just thinking about his own name and fame. И духовный учитель должен иметь правильное отношение ко всему этому. Он должен понимать, что он хочет помочь этому человеку продвинуться духовно, а не сделать это из соображений престижа для себя. Right. The spiritual master doesn't just think, I want to show people how merciful I am, I want to show them how powerful, I have so many disciples. So if the mood is like that, then the spiritual master will get problems. И духовный учитель не должен иметь такое настроение, что вот я хочу показать людям, насколько я милостив, сколько у меня учеников. Если у духовного учителя такое настроение, то у него неизбежно будут проблемы. Go ahead. Подобно этому, истинный духовный учитель не тратит времени на чтение многочисленных книг только ради того, чтобы блеснуть эрудицией или заработать популярность, выступая с лекциями в различных местах. Всего этого необходимо избегать. Кроме того, саньяси не следует увлекаться возведением храмов. Пример жизни Ачарья в цепи ученической преемственности, идущей от читания, от Шри Чайтаньи Махапрабху, показывает, что они не увлекались сооружением храмов. Однако, когда кто-то сам предлагал свои услуги, те же самые, не проявлявшие до этого никакого энтузиазма Ачарьи, вдохновляли его на постройку дорогостоящего храма. Так, когда Махараджа Мансинг, главнокомандующий армией императора Акбара, предложил свои услуги Рупи Госвами, тот велел ему воздвигнуть большой храм в Говиндаджи, стоивший огромных денег. So, spiritual master is not encouraged to just read, to be reading many books. He shouldn't just want to just sit, want to read all so many different books and then show people that he's a big scholar. That's not good. Духовному учителю не рекомендуется читать слишком много книг ради того, чтобы показать, насколько он образован другим людям. Это не очень хорошо. And he's not just to be, doesn't want to just become popular, make himself popular by going everywhere and giving classes. Также не очень хорошо, если он пытается заработать какую-то популярность, чтобы популярность, приезжая во множество мест и выступая там с лекциями. So, Srila Prabhupada says, spiritual master should be careful to avoid these things. И Шрила Прабхупада говорит, что духовный учитель должен избегать всего этого. We have Prabhupada's books. Prabhupada's given us the Srimad Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita, Bhagavad Gita. Everything we need is there in these books. И у нас есть все. Шрила Прабхупада дал нам Шримад Бхагаватам, Чайтанья Чаритамриту, Бхагавадгиту, все, что нам нужно, есть в этих книгах. Of course, some devotees are very scholarly, and they want to research the books of the Goswamis. There's no harm, but they shouldn't be proud and think that they're better than other people. Конечно, некоторые преданные, они очень образованы, очень эрудированы, они читают книги Госвами, в этом нет ничего плохого, но просто они не должны гордиться этим. Then Srila Prabhupada talks about constructing temples, and he says if people come and give the money, there's no harm to build a big temple.
Когда Шрила Прабхупада говорит о постройке храмов, и он говорит, что если люди приходят и дают большие деньги на постройку храма, это замечательно. There is a proper use of wealth. If somebody has a lot of wealth and they want to donate it for the service of Krishna, then it's very good to build a big temple. Это просто правильное применение богатства. То есть, если у человека есть достаточно денег, и он хочет распорядиться ими таким образом, чтобы отдать их на постройку храма, на то, чтобы вложить их в сознание Кришны, это самое лучшее применение этих денег. And Prabhupada gives an example about how Rupa Goswami engaged the wealth of a great general, this Maharaj Man Singh, a big man in the army in India 500 years ago. И здесь приводится пример, как Рупа Госвами задействовал то богатство, которое было у великого Махараджа Мансингха, главнокомандующего армии императора 500 лет назад. So anybody who's been to Vrindavan and you went to Radha Govinda temple, it's a very big temple. Even now, although they say the Muslims they reduce the height of the temple, but even now it's very huge and it must have cost a lot of money. И те, кто был во Вриндаване, неизменно были в Радха Говинда храме и видели, насколько этот храм огромен. То есть даже несмотря на то, что мусульмане значительно уменьшили его высоту, сократили его высоту, тем не менее он остался все равно еще очень величественным и стоил однозначно каких-то очень больших денег. So it's very good to use money in that way to build a nice temple, but also you want to see that the temple can be maintained. То есть использовать деньги на постройку храма – это очень хорошо, но также необходимо понимать, как этот храм можно поддерживать. And Prabhupada mentions how in the line of Lord Chaitanya, the acharyas were not very enthusiastic about constructing temples. И Шрила Прабхупада здесь также упоминает, что в линии Господа Чайтаньи ачарьи не слишком-то увлекались постройкой храма. Lord Chaitanya himself didn't construct any temple. Of course, he told the Goswamis to go to Vrindavan and construct temples there. Господь Чайтанья, сам Господь Чайтанья не построил ни одного храма, но, конечно же, он говорил Госвами отправиться в Вриндаван и построить храм там. Because Lord Chaitanya wanted that people needed to see how to worship the deity. Господь Чайтанья делика поклонял. So we see here in Mayapur we're building a big temple and Prabhupada wants to show everyone how to worship the deity. Здесь в Майяпуре мы строим большой храм, и Шрила Прабхупада хотел показать тем самым, как поклоняться божествам. Of course, since after Prabhupada's departure, many new temples have come up in India for the Krishna consciousness movement. Конечно, после ухода Шрилы Прабхупады движение сознания Кришны в Индии возникло много новых храмов. And it's the duty of the devotees in the Krishna consciousness movement to see these temples are maintained nicely. И обязанностью преданных движение сознания Кришны является поддерживать замечательным образом все эти храмы. Go ahead. Таким образом, истинный духовный учитель не должен лично брать на себя ответственность за постройку храмов. Но если у кого-то есть деньги, и он хочет потратить их на служение Кришне, ачарья, подобный Рупе Госвами, может использовать деньги преданного на строительство красивого и дорогого храма для служения Господу. К сожалению, иногда случается, что человек, недостойный быть духовным учителем, обращается к богачам за пожертвованиями на сооружение храма. И если такой неквалифицированный духовный учитель использует эти деньги на то, чтобы жить со всеми удобствами в роскошных храмах, не занимаясь по-настоящему проповедью, это неприемлемо. Иначе говоря, духовный учитель не должен увлекаться сооружением храма под флагом так называемого духовного развития.
Его первейшей обязанностью и самой главной деятельностью должна быть проповедь. В связи с этим Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Госвами Махараджа советовал духовному учителю печатать книги. Если у кого-то есть деньги, то вместо того, чтобы возводить дорогостоящие храмы, он должен потратить их на издание авторитетных книг на разных языках для пропаганды движения сознания Кришны. Okay, so Srila Prabhupada's explaining about the primary duty of the spiritual master, that it is to do preaching work and to make propaganda by publishing literature. И здесь Шрила Прабхупада упоминает на первейшую обязанность духовного учителя, которая заключается в том, чтобы публиковать книги и пропагандировать сознание Кришны. And Prabhupada talks how he should spend his money to print books in different languages. И Шрила Прабхупада здесь говорит, что он должен тратить деньги на издание книг на различных языках. This is more important than building temples. И это более важно, чем строить храмы. People may come with money, they want to build a temple. If somebody comes forward with a lot of money and they want to give money, they can use it, they can build a temple. That's not all right. But the temple is not for living comfortably. И если кто-то приходит и дает деньги на постройку храмов, это нормально, но храм не предназначен для того, чтобы комфортно в нем жить. People build a big temple and then they just live there and put the donation box and people come and give donations. No preaching work is going on, then that is not good. То есть, если люди строят большие храмы и живут там, размещаются там с комфортом и ставят какой-то ящик для пожертвований, люди туда приходят и дают какие-то деньги, и при этом не ведется никакой проповеднической деятельности, то это нехорошо. So Prabhupada used, sometimes people were critical of Srila Prabhupada, that they said, oh, he's brought all you people here to Vrindavan, and they questioned, is he actually an acharya, is he qualified? И иногда люди критиковали Шрилу Прабхупаду, он привез всех этих людей сюда, во Вриндаван, а является ли он квалифицированным ачарьем тогда? So Prabhupada would reply, he said, you ask them, he said, how many miles did you travel? How many miles did you travel for preach? How many books did you preach? How many books did you print? How many disciples did you initiate? These are important things. И тогда Шрила Прабхупада отвечал, а сколько миль вы пропутешествовали, сколько миль вы проехали ради проповеди, сколько книг вы напечатали, сколько учеников вы инициировали. Вот это вот именно правильные вещи. So sometimes people come, you know, they come and they get money and they build the temple and they just sit there and they don't do any work. They don't travel and preach, they don't go around. Иногда приходят люди, они получают какие-то деньги, строят на них храм и просто сидят в этом храме. Они не путешествуют и они не проповедуют. But, you know, somehow they get some kind person to donate money to build a temple. And some people, they have money and they don't know how to use it properly and they give it to unqualified people. То есть к ним пришел какой-то добрый человек, желающий пожертвовать деньги и построить на них храм. То есть иногда люди имеют деньги, но они не знают, как их правильно задействовать, и таким образом они их дают неквалифицированным людям. So the main point is, we're not very enthusiastic for temple buildings, just for comfortable living. We don't want to think about just comfortable living. It has to be for preaching work. То есть смысл в том, что мы не слишком-то испытываем энтузиазм в строительстве храмов для того, чтобы комфортно там жить, если только эти храмы не предназначены для проповеди. You build a big temple and people get so much into construction, they've no time to chant the rounds. They never preach. They're just overseeing the construction.
например, люди строят большой храм, и они очень много времени уделяют этому, и у них нет времени читать свои круги, либо проповедовать. So building temples is not the main work of the devotee. The real work of the devotee is printing books. Таким образом, строительство храмов не является главной работой преданного. Основная деятельность преданного — это напечатание книг. But we don't just print books only for making money. Sometimes people print books just because they can make a big profit on the books and they can get the money and can live comfortably. Но мы печатаем книги не для того, чтобы получить деньги. Иногда люди издают книги ради того, чтобы получить большие прибыли и затем на эти деньги комфортно жить. And so that we have to examine the attitude in which people do everything. Мы должны проверить отношения, с которыми люди что-либо делают. Some people understand, oh, books is a good business, and they print many books, and they never read the books, and they themselves don't practice strictly Krishna consciousness. Иногда люди думают, о, печатание издание книг — это прибыльный бизнес, но они сами книг никогда не печатают, не читают этих книг. So we have to be cautious, we have to be careful about everything we do. Поэтому мы должны быть очень внимательны, очень осторожны в том, что мы делаем. Okay, go ahead. Next principle. Yeah. Следующий принцип. Прямота в обыденной жизни и невозмутимость при утратах и приобретениях. В Падмапуране содержится следующее утверждение. Нематериальные приобретения, нематериальные потери не должны выводить из равновесия тех, кто занят деятельностью в сознании Кришны. Когда человек теряет что-нибудь материальное, вместо того, чтобы переживать из-за этого, ему следует постоянно думать о Кришне. Здесь имеется в виду, что каждая обусловленная душа поглощена мыслями о материальной деятельности. Нужно избавиться от таких мыслей и полностью погрузиться в сознание Кришны. Как мы уже объясняли, основной принцип сознания Кришны – постоянно думать о Кришне. Вместо того, чтобы переживать из-за материальных утрат, нужно просто сосредоточить свой ум на лотосных стопах Господа. Преданный не должен поддаваться горю или иллюзии. В Падмапуране есть такие слова. Кришна не может проявиться в сердце того, кого обуревают горе или гнев. So, in the material world, there will always be problems, difficulties. We may lose something or we may gain something. И в материальном мире всегда будут существовать какие-либо проблемы. Мы можем терять что-то, а можем что-то приобретать. So the point here is that we should not become overly disturbed by some gain or some loss. И смысл того, что здесь сказано, заключается в том, что нас не должны слишком тревожить потери и приобретения. And the point is that we have to be thinking of Krishna and we have to take shelter of Krishna. Смысл в том, что мы должны думать о Кришне, мы должны принять прибежище у Кришны. In this regard, Srila Prabhupada would give the example. He would say, God is like a person with 10 arms, and we only have 2 arms. И в этой связи Шрила Прабхупада приводил пример. Бог — это тот, у кого 10 рук, а у нас лишь 2 руки. So, if God with 10 arms, if he wants to take something from us, he can take everything. И поскольку у Господа 10 рук, и если он хочет что-то у нас забрать, он заберет все. And if he wants to give something, he can give us also so much more than we're able to receive. Но если он хочет нам дать что-то, то он даст нам гораздо больше, чем мы способны вообще принять. So the point is we have to learn to completely depend on Krishna. То есть смысл в том, что мы должны учиться полностью зависеть от Кришны. And if somehow or other something goes wrong and we lose something, and we should not be overwhelmed. То есть смысл в том, что если что-то идет не так, мы теряем что-то, то это не должно нас слишком волновать. Just like sometimes we lose
very valuable, very important devotees who are very dear to us. So within the heart, we feel pain, we feel sorrow, but we have to understand this is Krishna's arrangement. Как иногда мы теряем очень дорогих, очень возвышенных, ценных преданных, и в своем сердце мы чувствуем очень большую боль, очень большую скорбь и печаль, но тем не менее мы понимаем, что все это план Кришны. Our lamentation or our anger at losing something is not the mood of a devotee. То есть скорбь и гнев, когда мы теряем что-то, это не является настроением преданного. We want to learn to fix the mind on Krishna. Мы учимся сосредотачивать свой ум на Кришне. In every situation, we have to understand this is Krishna's arrangement. В каждой ситуации мы должны понимать, что это план Кришны. So always bring the mind to focus on Krishna. And this of course, this is going to take practice. It's not easy. То есть мы должны фокусировать свой ум на Кришне, но все это требует практики, это не так легко. And unless we hear regularly the philosophy of Krishna consciousness, we won't be able to do it. То есть, когда мы слушаем если только мы слушаем философию сознания Кришны, тогда мы сможем, будем способны сделать это. And we have to hear very carefully. Мы должны слушать очень внимательно. Go ahead. Полубоги. Не следует пренебрегать выражением почтения полубогам. Им не обязательно поклоняться, но это не значит, что к ним можно относиться пренебрежительно. Так, не поклоняясь Господу Шиве или Господу Брахме, вайшнав обязан оказывать почтение этим занимающим столь высокое положение полубогам. В соответствии с философией вайшнавов, нужно с почтением относиться даже к муравью, не говоря уже о таких возвышенных личностях, как Господь Шива и Господь Брама. В Падмапуране сказано: «Кришна, Хари, владыка всех полубогов, и потому он должен быть объектом всеобщего поклонения. Однако это не значит, что нам не следует оказывать почтение полубогам». So sometimes devotees they don't give proper respect to the demigods. We think, no, I only worship Krishna, I don't worship these demigods. Shiva, Ganesh, Uma, we're not very much respectful for them. Иногда преданные не оказывают должного почтения полубогам. Они думают, я поклоняюсь Кришне, и мы не оказываем почтения, допустим, Шиве, Уме или Ганеше. But we know there are people who are devotees of the demigods. There are many, in fact, the devotees of Lord Shiva are more than the devotees of Lord Krishna. Но мы знаем, что преданные Господа Шивы больше, чем преданные Господа Кришны. It is said Lord Krishna gave a blessing like this to Lord Shiva. He blessed Lord Shiva that you will have more devotees than me. И мы знаем, что Господь Кришна дал благословение Господу Шиве. У тебя будет больше преданных, чем у меня. So we may not be so much respectful to people who worship the demigods, because in the Bhagavad Gita, Krishna says these people are people generally worship demigods who are less intelligent, and they worship them to fulfill their material desires. Возможно, мы не оказываем слишком большого почтения тем, кто поклоняется полубогам, поскольку in Bhagavad Gita, поскольку в Бхагавад Гите сказано, что люди, которые поклоняются полубогам, они менее разумны. So we should appreciate that somebody who is worshipping the demigods, at least they're on the Vedic path, because the worship of demigods is encouraged in the Vedas. And by worshipping demigods, then one will eventually come to worship Lord Vishnu or Lord Krishna. Но мы должны оценить тех, кто поклоняется полубогам, поскольку они все-таки находятся на
ведическом пути, поскольку поклонение полубогам в конце концов приведет их к поклонению Вишну или поклонению Кришне. So even though Lord Krishna or Lord Vishnu is the Supreme Lord, but still we have to show respect for these demigods because the demigods are engaged in important service as assistants of the Supreme Lord. И хотя Господь Кришна или Господь Вишну, Он Верховный Господь, тем не менее, мы должны выражать почтение полубогам, поскольку они являются важными помощниками для Господа Кришны. And even though Lord Shiva sometimes fights with Lord Krishna, but still we offer our respect to Lord Shiva because he's such a great Vaishnava. И хотя иногда Господь Шива сражается с Господом Кришной, но тем не менее мы выражаем ему свое почтение, поскольку Господь Шива является великим вайшнавом. So it's important for us to, Prabhupada explains, a devotee is respectful to every living entity, even tiny insects like an ant. We offer our respects. И это очень важно для вас, для нас. Шива Прабхупада даже объясняет, что Вайшнав с почтением относится даже к маленьким насекомым, таким как муравьи. I remember I went with Prabhupada in London one time. We went to a temple where they were worshipping Brahma, Vishnu and Shiva. And Prabhupada explained to them how we not only worship Brahma, Vishnu and Shiva, we offer our respects even to the tiny insects because we know Lord Vishnu is in the heart of all living entities. You were worshipping them, yeah? At that temple? No. Prabhupada said in his lecture. И когда я один раз путешествовал со Шилой Прабхупадой в Лондон, то Шила Прабхупада в своей лекции там упоминал, что мы выражаем почтение Брахме, Вишне, Шиве, поскольку мы выражаем свое почтение даже маленьким насекомым. So, Lord Krishna or Lord Vishnu is in the heart of the demigods also. They're also part and parcel of the Supreme Lord. They're also living entities. И Господь Кришна, Вишну, находится и в сердцах полубогов, и они являются его неотъемлемыми частичками. But they've been given this position as demigods due to many pious activities, and they're rendering important service on behalf of the Lord, helping him to oversee the affairs of the material nature. И они получили это положение полубогов благодаря своей благочестивой деятельности, они помогают Господу управляться с материальной природой. And sometimes there's conflicts between the demons and the demigods, and when at that time the Lord will come and he will help the demigods against the demons. И когда случается конфликт между полубогами и демонами, Господь всегда приходит, чтобы разрешить эти конфликты. So we understand these demigods have a very nice, very special relationship with the Supreme Lord. И таким образом мы понимаем, что у полубогов очень хорошие отношения с Верховным Господом. So although they're not pure devotees, they are devotees and they are respectful to the Supreme Lord. И хотя они не являются чистыми преданными, но тем не менее преданными они являются, и они выражают почтение Верховному Господу. And certainly some of the demigods are pure devotees, like Lord Brahma and Lord Shiva. They're very great demigods, they're very powerful. Но, конечно же, некоторые из них являются чистыми преданными, например, Господь Брахма и Господь Шива, они великие преданные, они очень могущественны. Okay, go ahead. Следующий принцип – не причинять боли ни одному живому существу. В Махабхарате утверждается, человек, который не приносит беспокойства и не причиняет боли ни одному живому существу, который общается с каждым, как любящий отец со своими детьми, тот, чье сердце настолько чисто, несомненно, очень скоро обретет милость Верховной Личности Бога. All right, so is it from the Mahabharata that we should learn to be careful in our dealings with other people. То есть из Махабхараты мы можем научиться тому, чтобы быть очень внимательным к своим действиям по отношению к другим людям.
Right? Devotees, we want to practice ahimsa, non-violence. And one way in which we can be violent is by giving pain to others. И мы преданы, и мы практикуем ахимсу, ненасилие, и способ, которым мы можем навредить какому-то, причинить боль какому-то живому существу, это насилие. Sometimes we will speak words in a very harsh manner and give a lot of pain to others by very harsh words. Иногда мы говорим очень грубые, жесткие слова, которые приносят боль другим людям. Sometimes we also may just simply deal with them in our actions very harshly and cause them pain. Иногда мы действуем, взаимодействуем с ними таким образом, что наши действия приносят им очень большую боль. But here, from the Mahabharata, we're told that we should deal with everyone just like a father takes care of his children. Но здесь в Махабхарате говорится, что мы должны вести себя с другими людьми так, как любящий отец общается со своими детьми. And when we deal with them in this way, with them, it's very pleasing to Lord Krishna. This is one way in which we can please Krishna. И когда мы обращаемся с людьми таким образом, это то, что очень удовлетворяет, один из способов, который очень удовлетворяет Господа Кришну. So we want to be very conscious about how we deal with other people. То есть мы должны быть очень осознанными, когда мы взаимодействуем с другими людьми. Having friendly relationships is very important. Дружеские отношения очень важны. We want to have this feeling of genuine caring for others' welfare, to see that they're peaceful and happy. То есть мы делаем все для благополучия других людей, для того, чтобы увидеть, что они умиротворены и счастливы. Go ahead. В так называемом цивилизованном обществе иногда организуются кампании против жесткого обращения с животными, но в то же время никому не приходит в голову закрыть бойни. Вайшнав не таков. Вайшнав не только не поддерживает убийство животных на бойнях, но и не причиняет боли ни одному живому существу. Right. So, Prabhupada is talking how so much cruelty in the world, not only there's cruelty to the animals, especially the people are very, very cruel to animals, and the people who have no knowledge, they don't think about the welfare of animals. They don't think that animals are also living entities. И Шрила Прабхупада здесь говорит о том, что в мире очень много жестокости, особенно люди жестоки по отношению к животных, к животным. Они не думают, что это тоже живые существа. They think animals don't have any soul, or they think the soul in the animal is different from the soul in the human. Они думают, что у животных нет души, либо они думают, что душа животных отлична от человеческой души. And they think this is why they're justified to just kill the animals and to eat them and to be cruel to them. Исходя из этого, они позволяют себе убивать животных и быть жестокими с ними. We see people, they're so kind to the dogs and they're so cruel to cows. Мы видим, что люди так милы с собаками, но так жестоки с коровами. They'll have the dog in their house and sleep on their bed, and they have their dog, they'll take their dog for the walk, and they have to clean up after the dog. When the dog passes through, they will clean up after the dog, but at the same time they'll eat the cow, kill the cows. То есть собака может жить в их доме, может спать рядом с ними на кровати. Они кормят эту собаку, они убирают за ней. За ней отходы ее жизнедеятельности, но в то же самое время они убивают и едят коров. So because people are killing cows, that is why the duration of life of people in the Kali Yuga is so low. People don't live very long because we kill so many cows. И поскольку люди убивают коров, продолжительность их жизни в Кали Югу очень мала. So we really have to try to preach to people and awaken to them
to them, get them to understand the importance of the cow and how to take care of the cow, not only the cow, but all creatures. И поэтому мы должны проповедовать людям, нести им знания о том, насколько важны коровы, насколько важна забота о них, но также не только коровы, но и все живые существа. We even care about the trees, and cutting all the trees is also not good. Мы также проявляем заботу о деревьях, поскольку не очень хорошо также рубить деревья. So devotees conscious about these things, they think about the pain of other creatures. И преданные очень осознанно подходят ко всему этому, они думают о боли других живых существ. Okay, we will stop here today. Сегодня мы здесь остановимся. Next week we're going to go on to chapter 8, offenses to be avoided. Krishna will speak about offenses in deity worship. И на следующей неделе мы начнем восьмую главу, которая называется «Оскорбления, которых нужно избегать». То есть здесь Кришна будет говорить о том, каких, чего нужно избегать в поклонении божествам. The whole chapter of chapter 8 is all about offenses in deity worship. It's one aspect of devotional service, and Rupa Goswami is giving a whole chapter. И вся глава, следующая глава будет посвящена оскорблениям в поклонении божествам. То есть Рупа Госвами отдает этому моменту целую главу. So that will be next week, we'll begin. На следующей неделе мы начнем читать об этом. Are there any questions? Yes, there are questions in the chat. Hare Krishna, Guru Maharaj, дорогие преданные, примите мои смиренные поклоны. Гуру Махарадж, я часто слушаю ваши лекции для преданных из Китая, Индии, Таиланда, из Непала и так далее. Преданные там обычно не спрашивают о проблемах, связанных с косвенной проповедью. Они не рассказывают, например, о том, что проповедники предлагают им лекции о лидерстве, о том, как стать богатым и о счастливой семейной жизни. Получается, что косвенная проповедь – это проблема, характерная больше всего для России. Hare Krishna Guru Maharaj and the devotees, please accept my humble obeisances. Guru Maharaj, I often listen to your lectures for devotees from China, India, Thailand, Nepal, and etc. And the devotees there usually don't ask about problems associated with indirect preaching. They don't tell us, for example, that preachers offer them lectures on leadership or how to become rich and lectures about a happy family life. It turns out that indirect preaching is the problem that is most characteristic of Russia. Well, I don't know. Maybe, certainly it's true, these other countries, we don't have so much indirect preaching. Не знаю, наверняка, но, конечно же, есть страны, в которых не слишком распространена такая, не слишком распространена косвенная проповедь. It seems to be something very appealing in Russia, but certainly these other countries, which you mentioned, where in preaching, it's true, we don't have indirect preaching. We don't have even direct. We don't have indirect, all the preaching is direct. Есть страны, где нету косвенной проповеди, то есть вся проповедь является прямой. I don't know if there would be a demand for that kind of preaching in these countries. Я не знаю, возможно, есть какое-то требование для такой проповеди в этих странах, потребность. Of course, Russia is a big country, and there's a lot of devotees there, and it's very diverse, and different. There's many talented people, and these people like to use their talents, use their skills to present these different aspects, these different lectures, these different courses.
И Россия — это очень большая страна, где очень много преданных, и люди там очень разнообразные, талантливые, и, конечно, не хотят выразить свои все способности через какие-то различные курсы и лекции. These, I don't know. Is it created? Does it create a problem for the devotees that they have all? They have many indirect courses. Is it? Yeah. Is it a big deviation from their Krishna consciousness? Я не знаю, является ли непрямая проповедь, косвенная проповедь таким беспокоящим моментом, то есть для России, для преданных России, что в ней очень много отклонений. It may be certainly some deviation from the Krishna conscious program. Да, не может быть какие-то отклонения от программы сознания Кришны. We have to consider how it's affecting the devotees. Are these courses for the new devotees, or are these courses for the old devotees? То есть мы должны понять, какой эффект это производит на преданных. Являются ли эти курсы для новых преданных, или это курсы уже для тех, кто давно в сознании Кришны? If the course is for the general well-being of the devotee, if it can help them improve their economic situation, I don't think there's any harm. То есть если это курсы, касающиеся какого-либо обучения для преданных, которые помогают поднять им какое-то свое благосостояние, экономическое процветание улучшить, то я не вижу в этом ничего плохого. And sometimes people may give some course on astrology, how to understand the astrological chart and the influence of the different planets. Иногда люди могут проводить какие-то астрологические курсы, то есть как понять влияние планет в картах. But it certainly affected Russia is unique in that sense that you have all of these varied different presentations going on. You have people going around with the psychology program presenting how to help, you know, people in their family life or their material situations. Конечно, Россия очень уникальная страна, у вас очень много курсов по различным дисциплинам, например, также и по психологии, то есть как помочь людям в их семейной жизни или в экономических каких-то проблемах. We don't see this in other countries. Мы такого не встречали в других странах. I don't know how it is in Europe and in America. Maybe I think in the Bhaktivedanta manner in Europe and England, there they do have a number of varied courses. They do have these different things going on. Я не знаю, как с этим дела обстоят в Америке и в Европе, но я думаю, какие-то такие подобные курсы Bhaktivedanta manner проводят. It depends a lot on what kind of congregation you have and. You know, what is the interest of the congregation? Это во многом зависит от того, какое общество вас окружает, то есть какова община в целом, и от этого зависит уже тема. But there's also an economic law: supply creates demand. And if you supply, when you have these kind of courses, then you get people interested. То есть также есть экономический закон, спрос рождает предложение, да? То есть мы можем основываться на этом. So,
what can we say? Each you know, each different country, different community of devotees, they have their own individual characteristics. Что мы можем сказать по этому поводу, так это то, что каждая страна, каждое общество преданных имеет свои собственные индивидуальные какие-то характеристики, особенности. You know, there are four varnas, there are four different varna. There's, we have Brahmins, we have Kshatriyas, we have the Vaishyas, we have the Sudras. They all have different needs, different things they want. And so there's arrangement to provide according to their needs. И существуют различные варны, кшатрии, брахманы, кшатрии, ващи, шудры, и, соответственно, у всех у них различные шудры, и мы просто пытаемся дать им то, что им нужно. Krishna consciousness is meant for cultivating pure devotion, but not everybody is so much eager for pure devotion. Конечно, движение сознания Кришны предназначено для того, чтобы развивать чистую преданность, но не все в этом заинтересованы. Yes. So these programs, they have to be authorized, they have to be approved by the temple management. То есть эти программы, они должны быть авторизованы и утверждены руководством храмов. It's up to the temple management to arrange these things. Would you please repeat once again? It's all up to the temple management to arrange. То есть все зависит от руководства храма, организовывать эти вещи или нет. Cannot stop all these things. Мы не можем все это остановить. If there was no demand, then maybe they wouldn't have these courses. If you don't like it, then don't go and attend. То есть, если нет спроса на эти курсы, то их и не будет. То есть, если вам не нравится, то и не ходите туда. Another question. Следующий вопрос. Раджарани Матаджи, вы хотели? Гуру Махарадж, Хари Кришна, преданные Сисава Шри Прабхупаде. Вопрос про шикшу. Первое. Преданные хотят принять прибежище у шикши, не дикши. В этом случае на что должен обращать внимание шикша перед тем, как дать согласие принять кого-то и помогать ему развиваться духовно? Ведь шикша тоже может брать кармические реакции своих подопечных и сам из-за этого падет. Как быть? Второе, третье, ну они все вместе. Когда начинается связь между шикшей и учеником? Может ли Матаджи давать шикшу Прабу? Hare Krishna, all glories to Srila Prabhupada, the accept my humble obeisances, dear Guru Maharaj. Matadji wants to know about the rules for accepting Shiksha students, Shiksha disciples. And there are three questions. Now, the first one is, if the devotee want to take kshatra over shiksha, not a diksha, in this case, what should the shiksha pay attention to before agreeing to accept someone to help him develop spirituality? Because the shiksha can also take the karmic reactions of his disciples, and he himself will fall because of it. What to do in this case? The second one. When does? Okay, one at a time. One at a time. Okay. So it's the same procedure as for diksha. If you're going to accept someone as a shiksha disciple, you want to test them before you accept them. You should have a testing period. That there should be a period where you actually have some
where you give instructions and you see if the person is able to follow them, and you and he should inquire from you, and you should and the inquiries should be genuine. То есть здесь тот же самый процесс, что и при дикше, вы должны также проверить ученика, то есть это должен быть какой-то период, когда вы даете человек дает наставление, и ученик и смотрит, насколько ученик их выполняет, насколько это период, когда ученик задает вопросы, а учитель смотрит, насколько эти вопросы искренни. Mm-hmm. The second question. When does the connection between the shiksha and the disciple begin? Well, it begins from the time then when you, in your mind, you accept him as your shiksha guru. You have to accept, and he has to agree to accept you as a shiksha disciple. Второй вопрос, когда начинается связь между шикшей и учеником. И Махарадж говорит, что она начинается в тот момент, когда вы в своем уме приняли шикшу, а он в своем уме принял вас как ученика. Стоит mm-hmm. One? Yeah. И третий вопрос. Может ли Матаджи давать шикшу Прабу? Can Матаджи give шикшу to Прабу? Well, if they're very, very advanced Matajis, but it's not encouraged. То есть это могут быть какие-то очень-очень возвышенные, продвинутые матаджи, но вообще такого к этому не призывают. We know some matajis in the past in our line of the cyclic succession, there were ladies who were spiritual masters. И в нашей ученической преемственности в прошлом были матаджи, которые были духовными учителями. So they were very advanced, very, very special ladies. They were not ordinary ladies. И они были очень-очень возвышенные, то есть это были необычные женщины. So if somebody, if some Mataji is particularly qualified, she should not be young. То есть это может быть та Mataji, которая особо квалифицирована, она не должна быть молодой. And she is very, very fit, stick, very steady in her Krishna conscious practice. Then she may, then some man who feels inspired that way, he may take instruction. И она должна быть очень стабильна в своей духовной практике. Если есть какой-то мужчина, который воодушевлен всем этим, то он может брать у нее наставление. Mm-hmm. Yeah. Any more? Yeah. Next question from another person. Yeah. Yeah. On the chat. From the chat. Hare Krishna Guru Maharaj, как преданным правильно относиться к прививкам от коронавируса? Можно ли их ставить? Hare Krishna Guru Maharaj. Question is. What attitude should devotee have in that question? That should they accept vaccination from coronavirus or not? Should we put them or not? Should we accept the vaccination or not? Yeah. Well, it's up to every individual for themselves to decide this. I'm not going to tell you what to do. Но это вопрос такой, который человек должен задать, ответить сам. Я не буду вам говорить это. It's not for me to say do this or don't do that. То есть это не должно исходить от меня. Я не скажу вам делать это или не делать. Next question. Следующий вопрос. Next from the chat. Yeah. Марина Матаджи, вы хотели? Харе Кришна. Гуру Махарадж, примите мои смиренные поклоны. Все слава Шриле Прабхупаде. Вы говорили о взаимодействии с духовным учителем. А если у Дживы есть шикша на месте, соблюдает регулирующие принципы и читает 16 кругов,
Есть Кришна Катха, слушает лекции духовного учителя. Но нет общения с духовным учителем посредством вопроса к духовному учителю и не пишет письма. В этом случае возможен ли духовный рост? Спасибо. Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble business. It's so worries to Srila Prabhupada. You talked about the interacting with the spiritual master, and if Jiva has a shiksha, he's a shiksha at the place where he lives, observes the regular regulative principles and reads and chants 16 rounds, has Krishna Katha, listens to the spiritual master's lectures, but this person doesn't communicate with the spiritual master through questions to him, and doesn't write letters to the spiritual master. In this case, is a spiritual growth possible or not? Thank you. Well, he must have had some association with the spiritual teacher. In order to accept him as a spiritual teacher, there must have been some contact there. So, it doesn't have to be a long time. Все-таки в данном случае должен быть какой-то контакт с духовным учителем, какое-то общение. Это может быть не очень какое-то продолжительное время. A moment's association is sufficient for perfection. Would you repeat this one? One moment's association with the pure devotee can be sufficient to give one perfection in spiritual life. И достаточно одного мгновения общения с чистым преданным, чтобы получить совершенство в духовной жизни. It will depend on the spiritual teacher and on the disciple, how genuine and how qualified they are. И все будет зависеть от ученика и от духовного учителя, насколько они искренни, насколько они квалифицированы. But it's possible. Но это возможно. Yes. Next question. Yes. Следующий вопрос из чата. Харе Кришна, Гуру Махарадж, на курсе ученик в Искон нам говорили, что к Дикша Гуру нужно обращаться с вопросами, касающимися в основном самадхьяны. А личные вопросы лучше задавать старшим преданным в храме, которые хорошо знают ситуацию каждого преданного и поэтому могут ему подсказать конкретное решение проблемы. В других странах, насколько я слышу, преданные действительно обычно задают вопросы по шастрам и философии. Однако преданные в России часто задают Махараджам вопросы, касающиеся их личной практики, типа «Гурудев, я не могу рано вставать, что мне делать?» или «Я не чувствую вкуса к чтению, мне скучно читать шастры, помогите мне!» «Я не хочу выходить на санкиртану, где мне взять энтузиазм?» и так далее. Получается, это тоже типично российский подход и все личные проблемы получается, что это тоже типично российский подход, все личные проблемы приносить Гуру Махараджу. Спасибо. Харе Кришна Гуру Махарадж. In the ISKCON Disciple course, we were told that the Diksha Guru should be approached with questions that relate mainly to Samvada Gyan. And personal questions are best asked to senior devotees in the temple who are well, who are well aware of each devotee's situation and can therefore suggest a specific solution to their problem. In other countries, as far as I've heard, it is indeed common for devotees to ask questions about the shastras and philosophy. However, devotees in Russia often ask Maharajas such questions, like questions about their personal practice, such as Gurudev, I can't get up early, what should I do? Or I don't feel any taste to chanting and
don't feel a taste to reading the books, and I'm very bored when I'm reading shastras. Please help me. I don't want to go to Sankirtana where I can get that enthusiasm, and etc. So that all these things is also a typical Russian approach, just to bring all personal problems to Guru Maharaj. Is it so? Thank you. Well, it's not only in Russia that happens. It happens in many other places also, these kind of questions. Такие вопросы задаются не только в России, но во многих других местах. What to be done? What can be done? We have to encourage this, the devotees. And sometimes these personal problems, if the spiritual master can give some guidance, it can help them. Но что мы можем сделать, это если у человека есть какие-то личные вопросы, если духовный учитель может помочь ему в этом, то он направляет его, он должен направить его. So, of course, it's not the best inquiry, but still, it's, you know, people are, they have these problems and they're revealing their mind to the spiritual teacher. So they want to see how the spiritual teacher's answering, how he can help them. То есть, конечно, это не лучшие вопросы, которые можно задать учителю, но тем не менее они раскрывают свой ум духовному учителю, и мы можем помочь таким образом этим людям. It's a culture. People have this habit. What can be done? Такова культура, у людей есть такая привычка, что тут поделаешь. The new devotees, they haven't got a lot of philosophical understanding, so they have these kind of questions. И, допустим, ну, у новых преданных у них нет достаточного понимания каких-либо вопросов, поэтому именно такого рода вопросы у них возникают. Spiritual masters are often kind and merciful, and they will try to answer. Духовные учителя, они всегда добры и милостивы, поэтому они всегда пытаются дать ответ. Okay. Another question? Another question from the chat. Hare Krishna, Guru Maharaj, примите мои смиренные поклоны, вся слава Шриле Прабхупаде. Как именно на практике мы можем выражать почтение полубогам, например, поднести им благовоние или цветок, как часто это нужно делать, или почтение можно выразить в уме. Харе Кришна, спасибо. Харе Кришна, Гуру Махарадж, please accept my humble blessings, all glories to Srila Prabhupada. How exactly can we just pay our sorry, forget the world. How we can just give our respect to the demigods? How we can do it exactly? For example, to just offer them with incense or flower, and how often we should do this? Or is it possible to pay just to give them respect in our mind? To do this. All right. Thank you. Yeah. But generally, Srila Prabhupada taught devotees, when you go to worship, when you go to the demigod temple, when you offer obeisances, you offer your right side to the demigods. But when you worship the spiritual master, when you go to Krishna temple, we offer our left side before the deities. И Шрила Прабхупада нам говорил, что когда вы приходите в храм полубогов, вы склоняетесь к поклоне своей правой стороной к алтарю, а когда вы приходите в храм Кришны, то вы падаете в поклоне с левой частью тела к алтарю. So that's one point. You offer the basin. Other point is as you say, you can offer incense, flowers, yeah, no harm. Но если вы хотите предложить им благовоние или цветок, в этом нет ничего плохого. And you can pray to the demigods, please bless me, I can develop love for Krishna.
вы можете молиться полубогу, пожалуйста, помоги мне развить свою любовь к Кришне. Yeah. Okay. Next question. Next question. Лена, Матыча, вы хотели задать? Да. Хари Кришна, дорогие преданные, Гуру Махарадж, примите, пожалуйста, мои поклоны. Я хотела спросить, вот что, с одной стороны, можно стать достойной ученицей для инициации, а с другой, можно всю жизнь становиться достойной, так и не стать. Как такому преданному, который считает себя недостойным, строить свою духовную жизнь? Хари Кришна. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble businesses. The question is, on the one hand, you need to become a worthy disciple for initiation. And on the other hand, you can become worthy, just you can do it all your life. And in the end of life, you even will not become worthy disciple. How such a devotee should build his spiritual life? They don't get initiation, is it? Yeah, just Mataji. Just the question is, I try to be a worthy disciple, to take initiation, and on the other hand, I can all my life try to be such a good disciple, such a good person. But in the end of my life, I will not become such a good devotee. So how I should build my spiritual life to become a worthy disciple? Well, you have to follow the order of the spiritual teacher. Вы должны следовать приказам духовного учителя. If you want to become a worthy disciple, is one who will try to follow the order of the spiritual teacher. И достойный ученик, он всегда пытается следовать наставлениям, следовать приказам духовного учителя. Just like the spiritual teacher will say, you must strictly follow the four regulative principles, and you must chant 16 rounds. Например, духовный учитель может сказать, ты должна строго следовать четырем регулирующим принципам и читать 16 кругов. So you have to try to do this. You have to dedicate yourself to do this throughout your life. То есть вы должны пытаться делать это. Вы должны посвятить всю свою жизнь этому. So if you dedicate yourself in that way, then at the end of life, the spiritual master will make sure that you go back to Godhead. И если вы действуете так всю свою жизнь, вы посвящаете полностью себя этому, тогда в конце жизни ваш духовный учитель может сказать, что вы вернетесь домой к Богу. And Krishna will be so pleased that Krishna will come personally to take you back to Godhead. И Кришна будет очень удовлетворен и самолично придет, чтобы забрать вас к Богу. So this is the idea that you dedicate your life, that the order of the spiritual master becomes the life and soul of the disciple. В этом вся суть, что ученик посвящает себя настолько духовному учителю, что тот становится его душой и жизнью. Mm-hmm. Is that all right, Lena? Elena? Елена, такой ответ вас удовлетворяет? Да, я просто думала, что достойный ученик — это тот, кто, ну, не только вот следует духовному учителю, а вот что у него прям все качества есть, что вот он прям, понимаете, со всеми качествами. А получается, что у каждого человека есть шанс, если мы будем следовать за учителем, тогда, да, мы можем... То есть даже без качеств, да, получается? Да, получается так. Mm-hmm. Just I thought that
worthy disciple, it means that he not only follow the orders of spiritual master, but he has all the proper qualities. And if I understood correctly, that any person can become a devotee even if he doesn't have good qualities. Yes, it's true. But because they become a devotee, they will naturally, gradually develop the good qualities. Да, вы все правильно поняли. То есть, ну, когда человек становится преданным, он естественным образом постепенно обретает хорошие качества. Certainly, before we become devotees, we don't have good qualities. But gradually, by practicing devotional service, simply by following these instructions, gradually we develop good qualities. Конечно, до того, как мы становимся преданными, у нас нет хороших качеств, но после того, как мы стали преданным, мы постепенно эти качества развиваем, следуя его наставлениям. Because you're practicing Krishna consciousness. Somebody offers you cigarette, somebody offers you alcohol. You don't take it. You don't want it. Before, you would take it. But now you're a devotee, you don't take it. То есть, например, вы практикуете сознание Кришны, если кто-то вам предлагает сигарету или алкоголь, вы отказываетесь от этого. Но, допустим, до того, как вы стали преданным, вы могли принять их предложение. Because you've become a devotee, you're very careful to avoid sinful activities. И поскольку вы стали преданным, вы очень внимательно относитесь к тому, чтобы избегать греховной деятельности. So, certainly there has to be some change by practicing Krishna consciousness. И, конечно же, должны быть какие-то изменения благодаря практике сознания Кришны. You cannot remain the same as you were before you were a devotee. Вы не можете остаться таким же, как вы были до того, как стать преданным. You know, before you were a devotee, you're wearing a mini skirt and you're wearing these different clothes. But you become a devotee, you wear a long dress. You don't show your body the same. Например, до того, как вы стали преданным, вы носили какую-то мини-юбку, какую-то еще другую одежду. А после того, как вы стали преданным, вы уже носите какие-то длинные одежды, которые закрывают ваше тело. So there must be changes in the life of a devotee. В жизни преданного должны наступать изменения. As we go on in Krishna consciousness, then naturally we become more. We become less and less interested in the material life. И чем больше мы становимся преданными, тем меньше мы становимся заинтересованными в материальной жизни. So the change has to come, but it may take time. But as we practice sincerely, these changes will come. И эти изменения придут с течением времени, если мы искренне практикуем. Prabhupada said, just like when you get married, then there's a change. You know, when you're a single woman, you have your friends, other single women. But after you get married, then you're with your husband. Everywhere you go with your husband, you don't go with your friends so much. There's a change, you get new friends. Шрила Прабхупада нам давал такой пример. То есть, например, когда вы выходите замуж, вы везде ходите со своим мужем, а до замужества у вас были какие-то подруги, и вы везде ходили с ними. Но после того, как вы вышли замуж, вы уже не ходите с подругами, вы везде появляетесь с мужем. То есть происходит изменение. The same way becoming a devotee means different association. То же самое, когда вы становитесь преданным, появляется другое общение. Is it all right, Elena? Елена, вас удовлетворяет такой ответ? Да, спасибо вам большое. Хари Кришна, мои поклоны, примите, пожалуйста. Yes, thank you very much. Please accept my best wishes.
Okay. Any other question? Анастасия Матаджи, вы хотели задать вопрос? Матаджи? Анастасия. Анастасия Матаджи, вы хотели задать вопрос? Not responding. Варжирани Матаджи, тогда давайте ваш вопрос. Хари Кришна, спасибо. Гуру Махарадж. Хари Кришна. Есть преданные, Хари Кришна, есть преданные с посвящением. У них дома, для меня это было, конечно, удивлением, у них дома стоит алтарь Шивалингов, Ганеши, но нет на алтаре Панчататвы, Шриды Прабхупады и Гуру Махараджа. Но они предлагают пищу на алтаре и угощают ей других. Как нам быть с такой пищей? Спасибо. Хари Кришна, Гуру Махарадж. Question is, there are some devotees who have initiation and they have an altar at home with Shivalingam and Ganesh. But there is no Panchatattva on the altar, there is no Srila Prabhupada and their Guru Maharaj. And they offer the food to the altar and treat others with this food. So what should we do with such kind of food? Thank you. Well, devotees, we do not take the prasadam of the demigods. Преданные не принимают прасад от полубогов. If the food is first offered to Krishna and then offered to the demigods, then we can take it. И если пища сначала предложена Кришне, а потом полубогам, то тогда мы принимаем ее. But if it's offered directly to the demigods, we don't take it. Но если пища напрямую предлагается полубогам, то мы такую пищу не принимаем. Okay. Thank you very much. Mm-hmm. Анастасия Матаджи, попробуйте задать сейчас вопрос. У вас с микрофоном что-то, может быть, звук как-то отрегулировать? Просто я вас не слышу. Maybe something with microphone. Okay. Anybody else? Есть ли еще какие-то вопросы? No questions. Okay. So then we'll finish then. As you wish. Unless No questions. No questions in the chat. Anastasia, she's not responding. Yeah, just she's writing in the chat, but She's writing. Yeah, but she's no sound. Okay, if she writes in the chat, is there a question in the chat there from her? Анастасия Матаджи, так, Анастасия Матаджи, вы можете попытаться в чате написать, пока сейчас пропуск дает свой вопрос. Да, пожалуйста. Ваше святейшество, вы на какой-то одной из прошлых лекций говорили, что чем дольше человек не принимает тона учителя, тем труднее ему потом это будет сделать. Но с другой стороны, я слышал, что человек должен как бы иметь такое желание, но как будто бы вот человека под воду погрузили, и он уже дышать не может, и он как бы вот выныривает с такой жадностью, вдыхает воздух. То есть у него такое должно быть, ну, серьезное желание. То есть как вот это вот вместе сочетается? Одно ваше утверждение и вот это вот тоже как сказка или это как бы аналогия. Хари Кришна.
Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. In one of the previous lectures, you told that if a person doesn't just accept spiritual master as for a long time, so it's more difficult to do this. And on the other side, there is a statement that a person should have a so strong desire to accept spiritual master as, as for example, somebody puts him under the water and he cannot to breathe, and it's very difficult to him, and where he, when he just have this opportunity to have a breath of fresh air. So this desire to have to accept spiritual master should be like this, very, very, very strong. So how to practice these two statements at the same time? Should be a strong desire, but at the same time, as long as a person doesn't accept spiritual master, as it becomes more difficult to him to accept spiritual teacher. Well, I don't know where he's getting these statements from. I never come across these examples in the scriptures that I've read. Just when somebody just put you under the water and you go out, it's just one desire to have a breath, yeah? Usually that example is given in relation to enjoying the material world, that, you know, our enjoyment of the material world is like that, that you get the little breath of air and then you're put back in the water again, you cannot breathe. And so a lot of trouble for a very little bit of enjoyment. And the little bit of enjoyment is just being able to breathe air. And the rest of the time is so much suffering. Material life is compared to that. Я нигде в священных писаниях не встречал такого примера с погружением под воду. В контексте принятия духовного учителя обычно этот пример приводится в отношении материальной жизни, подобно тому, как человек в материальной жизни, он выныривает и вот совершает этот глоток свежего воздуха. Таким образом, у него есть вот это вот мгновение понаслаждаться, и затем его снова запихивают под воду, где он страдает в материальной жизни, снова выныривает, снова глоток какого-то счастья, да, каких-то наслаждений, и снова в страдания. And the other point about if you wait a long time, then you may not become more and more difficult the longer you wait. I don't think, I haven't seen this in the scriptures either, but it is something which may happen like that, that somebody waits a long time, and because they waited a long time, then they think, well, you know, it doesn't matter, not very important. И по поводу второго утверждения, я также не встречала его в священных писаниях, но тем не менее, когда действительно человек, чем дольше он ждет, чем дольше не принимает духовного учителя, тем больше, тем труднее ему это сделать, поскольку он думает, что ну, это не так уж и важно становится для него. So both these tendencies, you know, how, generally we say, you have to accept the spiritual master. It's an injunction of the scriptures that you have to accept the shelter of a spiritual master. It's a principle of devotional service. И обычно мы говорим, что ты должен принять духовного учителя, поскольку это говорят священные писания, это является принципом преданного служения. And we should understand it's a rare opportunity, because first of all, it's rare to get the human form of life, and it's even more rare to get the association of devotees. И мы должны понимать, что это очень редкая возможность. И первая очень редкая возможность это получить человеческое тело, и вторая редкая возможность это получить общение с преданными. So in the association of devotees,
one should learn about the importance of having a spiritual master. И общаясь с преданным, человек должен понять, насколько важен духовный учитель. And that opportunity is very rare. The example is given that a piece of wood may be floating in the ocean. So the ocean is very vast, and the piece of wood is floating there in the ocean. And in the middle of the piece of wood, there's one hole. And there's a fish in the bottom of the sea. He comes up, and he puts his nose right through that hole in the wood. И такая возможность очень редка. И приводится такой пример, насколько это редко, когда в океане плавает кусок дерева, и в этом куске дерева есть маленькая дырочка. И рыба, когда она всплывает со дна океана, она попадает именно в эту дырку, в эту дырочку. Настолько эта возможность редка. So it's a very rare thing, it's very uncommon. So we should understand also getting the shelter of a spiritual master is also rare. То есть это очень редкая, необычная вещь. Мы также должны понимать, что общение с духовным учителем — это очень редкая вещь. But generally, spiritual master, he doesn't mind if you don't take initiation. He's happy, he doesn't mind. He just wants to do his own sadhana. На самом деле духовный учитель и так счастлив, если ему не важно, принимаете вы инициацию или нет, он уже счастлив от того. Oh, he is happy because he spiritual master does his own sadhana. The spiritual master doesn't want to collect a lot of disciples because they know it's more disciples, more headache. Но на самом деле духовный учитель и так счастлив заниматься просто своей собственной садханой, поскольку он не испытывает огромного счастья от коллекционирования большого количества учеников, поскольку чем больше учеников, тем больше головной боли. But he will accept the disciples as a service for Krishna. Но он принимает учеников как служение Кришне. Not for his own comfort, not for his own well-being. Не ради своего комфорта, не ради своего какого-то благополучной жизни. But as a service to Krishna, to bring people into devotional service. Но он принимает их как служение Кришне, чтобы привести людей к преданному служению. Mm-hmm. Okay. This question from Anastasia in the chat. Ага. Я попробую. Слышно меня? А, сейчас слышно. Давайте. Ага. Да. Гуру Махарадж, примите мои смиренные поклоны. Вся слава Шрили Прабхупаде. Это Анастасия, Владивосток. У меня, знаете, вот мы сегодня обсуждали в «Нектаре преданности» тему, что преданный, он не должен причинять насилие, беспокойство другим живым существам. И вот как себя вести с другими преданными, да, или просто людьми, кто еще поклоняется, продолжает поклоняться полубогам? То есть в моем окружении такие люди есть, их немало. И как быть в данной ситуации, чтобы и не обидеть человека, не оттолкнуть его, но при этом давать ему какую-то такую поддержку, то есть, но и также не заражаться вот этим вкусом, его вкусом, потому что мы же обмениваемся вот этими вкусами. Вот, то есть как вот найти вот эту золотую грань, да, то есть чтобы не обижать людей, то есть не отталкивать их, не оскорблять, но при этом дать им какую-то заботу, поддержку, то есть вот определенные границы, что бы порекомендовал Гуру Махарадж. Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble businesses. We discussed in the Nectar of Devotion topic of not causing violence and harm to other living entities and how to behave with those people who continues to worship demigods. I have a lot of friends who are worshiping demigods, and these people are good and they want to be friends, but I realized that I can exchange the taste with them. And how not to offend such a person
and at the same time give him support, and at the same time should I keep a distance? Well, it's a question of how you deal with them. Certainly you want to keep friendly, you still want to have friendly relationship with them. Don't think of them as enemies. If they're worshipping demigods, they're on the Vedic path. Generally, we don't worship demigods. Of course, we don't worship demigods, but we do offer our respects to the demigods. And the only thing is we don't take the food which is offered to the demigods. Конечно, это вопрос отношений с такими людьми. То есть вы, конечно же, поддерживаете с ними дружеские отношения, и они для вас, естественно, не враги. Да, они поклоняются полубогам, но это вопрос как бы уже наш. Мы полубогам не поклоняемся и не принимаем пищу, которая была им предложена. Но все-таки эти люди находятся на ведическом пути. We hope that gradually these people who worship demigods will understand the temporary nature of the result of demigod worship. То есть мы надеемся на то, что постепенно такие люди поймут временный результат поклонения полубогам. And then they will come to worship Krishna. И затем они приходят к поклонению Кришне. Okay. So, yeah, you can keep some connection with these people, but you don't want to get too much friendship with them, because they're not devotees. They're not devotees of Krishna. They're devotees of demigods, right? They're different. Да, вы можете поддерживать с такими людьми какие-то дружеские отношения, но не слишком в эту дружбу вовлекаться, поскольку они не являются преданными, не являются преданными Кришне, они же поклоняются полубогам. But they're pious people. You could think they're pious, they worship demigods, it's good, they worship demigods. Better than being just gross, totally sinful, materialistic people. Есть очень благочестивые такие люди, которые поклоняются полубогам, и это гораздо лучше, если бы они были какими-то очень жесткими материалистами, грубыми материалистами. Are they vegetarian? Они вегетарианцы? Да, да. Сыроеды. Do they take alcohol and smoke cigarettes? Они пьют или курят? Нет, не курят, не пьют. Good, yeah. So they're pious people, yeah. Это благочестивые люди, это хорошо. So give them Prabhupada's books, let them try to read Bhagavad Gita. Поэтому дайте им книги Шрилы Прабхупады, попытайтесь как-то почитать с ними Бхагавад-гиту. Mm-hmm. Пусть они почитают Бхагавад-гиту. Окей. Да. Да, я еще, знаете, хотела сказать, что про косвенную проповедь в защиту наших проповедников в России, потому что один из таких проповедников — это Аутхарят Хама Прабу, и благодаря ему очень многие преданные в Исхон приходят и становятся серьезными преданными, которые постигают путь бхакти в дальнейшем. Для Махараджа хотела донести это. I just want to say about indirect preaching. For example, we have Audarya Dhamma Prabhu, who gives such kind of lectures. He's a Ayurvedist doctor, and so he gives such kind of lectures. But due to him, there are a lot of people who came to our movement and became good devotees. Yeah, definitely. Some benefit can come from it. If the devotee is very serious and conscientious, he can bring people to Krishna consciousness. That's the real purpose of the indirect preaching. It's to bring people into Krishna consciousness.
И в этом, это очень хорошо, в этом и есть истинная цель косвенной проповеди, если этот преданный очень сосредоточен и очень строг в своей практике, то он может приводить людей в сознание Кришны. В этом и есть цель косвенной проповеди. Окей. Да, я, кстати, одна из таких вот джив, которые пришли через косвенную проповедь. I'm one of those jivas who came to Krishna consciousness through indirect preaching. Oh, really? No, very good. Ah, see. All right. Yeah, we're not against anybody doing indirect preaching. You just have to be careful you don't get too much affected by it. And there has to be also some direct preaching as well. Да, здорово, но тем не менее мы не должны полностью погружаться в какую-то косвенную проповедь, а в ней должна присутствовать какая-то непосредственная прямая проповедь. So if the person who's doing the indirect preaching is a good direct preacher, then it will be okay. Если человек, который занимается косвенной проповедью, является очень хорошим проповедником, который дает прямую проповедь, то это хорошо. Not just... Да, он также дает и прямую проповедь, конечно, в храмах проповедует, и не только. Он говорит о Боге всегда. Yes, of course, this devotee, he preaches in the temples and is talking about God. Okay, very good. Очень хорошо. Благодарю вас, Гуру Махарадж, мои поклоны. Thank you, Guru Maharaj, for you accept my blessings, yes. Okay, thank you very much for your question. Very nice to be with you again. Спасибо большое за вопросы. Очень рад был снова быть с вами. So thank Tatyana for her translation. Thank for all the devotees listening. Всем большое спасибо за то, что слушали. Have a good week. Всем хорошей недели. I'll see you next week. Srila Prabhupada ki jai. Jai. Gaur Bhakta Vrinda ki jai. Jai.